Привет всем любителям зубила, молотка и орала. Кто смотрел мои предыдущие видео про звук выхлопной трубы. Вот что было у меня. Какой-то посторонний звук. Да, смотрю, что надо не чудить. Прослушал вот при помощи обычной штаны. Приложил. Все, шумы прослушал. Первый и третий цилиндр в районе, вот этом районе, так прослушал везде. Вот, ну, металлический прямо звук какой-то. Здесь форсунки отключал, все. И здесь такой глухой больше, ну, звук тоже такой. А здесь прямо металлический. Ну, что может быть? Есть такой блогер Мурат Гаджиев. Спасибо тебе, дорогой товарищ. Большой тебе пламенный привет. Да, подсказал ты, брат, очень даже правильно все. Снимаю я, ну, надо головку снимать. Тут что-то меня такое заподозрил я, что что-то с шатунами. Так, мужиков поспрашивал, говорят, видно, по щеках шатун бьет. Да, снимаю я головку, Мурат Гаджиев вот что показывал. Вот, смотрите. Бляха-муха, плохо видно. Короче, плохо видно. Ёлки-палки. Плохо видно. Пояска вот в четвертом цилиндре. Вот, не знаю, поясок черный, где кольца не ходили, полностью вверх поясок черный. Четвертый цилиндр. Значит, поршень ходил все, как доктор приписал. Может, с той стороны посмотрим сейчас. Везде здесь поясок по кругу. Не видно. Поясок, вот видно, да? Вот черный поясок по кругу. Вообще гильзы новые, поршневая новая поставил. Вопросов нету. Здесь, значит, все, поршень ходит очень нормально даже. Хорошо, нигде ничего здесь нет. Ни задирочки, ничего. А вот снял. Вот первый. Плохо видно. Вот здесь вообще все белое. Черный только здесь. Поднимаешь, поршень стоит под эту сторону. Прогнутый шатун. Такая же ситуация и на третьем. Сейчас будем снимать, смотреть. Там есть у меня шатуны. Это все. И вот оно стучит. Оно стучал. Что вверху здесь стучал, что там по щекам шатун стучал. И вот эти все звуки, эти самые, надо это, мужики, смотреть. Вот так. Посмотришь, бывает видео, скажешь человеку спасибо, правильно мужик все говорит. Где-то или втулка подбилась, ну вроде ж нормальные втулки, ну шатун прогнутый, мы ее где дома проверяем. Это надо всегда, когда разбирать, где-то ввести на завод, где их ремонтировать, и проверять шатуны, мужики. Дальше будем смотреть. Все, всем спасибо.